И всем привет, ребят! Сегодня мы будем играть в 5 ночей с яйцом 2. Ну что ж, первая ночь. Надо продержаться до 6 утра. Так, как мы можем заключаться? Это я нам новеньким объясняю. Фредди. Вот так закрывается, это выключается, вот камень, яйцо, там сова, тут это, тут это, тут это, и мы сажаем батарейку, надо, чтобы она не садилась. А это, если она всплыла, то, если она до конца дойдет, то мы проиграли. Так, яйцо уже куда-то, вот оно. Пошел прогуляться, пойду прогуляюсь. Мне скучно, будем... О, у меня тут кит зеленый. Ребят, знаете, есть зеленые киты теперь. Так, кто теперь где? Ох ты ж, ё-моё, ты куда пошел? О, сейчас придет гость один. Будем сидеть в темноте. Просто сидим в темноте и все. Никого не трогаем. Хотя тут сова может прилететь. Ух ты ж, ё-моё, она уже глаза открыла, нифига себе. Фух, я прям успела вовремя это... Яйцо с левой стороны, квадратноголовый приходит с другой стороны. Вот это чудище тоже вылазит. Все, на сове остановились. Этот глазастик тоже вылазит. Так, можно Фредбера потыкать хочу? На! Уже час ночи, кстати. Так, вот этот уже пошел гулять. Сейчас этот придет яйцом. Ну давай, выходи, погуляем, давай, поиграем, давай. Я знаю, что ты сейчас выйдешь тут мне. Сейчас сова у меня там прилетит, наверное. На! Стукнулась. Ух ты, что моя. Так, этот глазастик еще сидит. Так, главное батарейку не сажать, потом не будешь знать, где сова вообще. Главное за совой-то следите, она ж летает. Нельзя же два сразу закрыть, тут надо по очереди. Так, кто куда уже пошел? Ух ты. А куда яйцо пропало? Вон оно. Все. Квадратноголовый скоро придет. Когда вот тут, ребят, дырка появится, то значит клоун скоро будет выходить у нас. Ух ты ж, ему подходит. Подожди. Что, он опять в это летит? Да ладно. Блин. Все. Ждем Ух ты ж, я ждал квадратноголового, а не тебя, яйцо. Я просто тут, ребята, отвлеклась, аж испугалась. Ух ты ж, ё-моё. Все, брысь. Давай, иди. Спасибо. Значит, там, наверное, гости какие-то прилетят. О, все, ребят, клоун. Все, клоун. Это время до клоуна, ё-моё. Так, она летит там. Почему она все время в красном? Типа она думала, что все время красный у меня открытый. Не-не-не. Он у меня все время закрытый. Он такая, а я хотела погулять. Так, еще чуть-чуть и клоун придет. Так, это тут, скоро придет. Так, еще есть время. Блин, посадила. Сейчас сова, наверное, прилетит. Сейчас все придут. Сова. На, получай. Так, квадратноголовый, кстати, отошел. Блин. Вот это ты меня хорошо. Здрасте. Один, второй пришел. Видите, сколько они меня напугали? Фух, я реально... Давай, сейчас сова прилетит же. Фух. Блин, да сколько можно садить эту батарейку? Сейчас квадратноголовые все придут. Так, сова сидит. Главное, чтобы сова сидела. Так, квадратноголовый на подходе. Блин. Я не успею сейчас перезарядиться, понимаете? Мне надо взглянуть на сову и все. Муха, что ты меня так... Вот это ты меня... Здрасте. Что один, что второй приперся. Идите в жопу. Спасибо. Господи, инфаркт получи. Так, сейчас клоун придет. Все, сидим. Сейчас...
Ё, что ты так выпрыгиваешь? Это называется, я не успела на сову посмотреть. Ты куда еще? Бляха. Господи, я хочу выйти, но я ради вас тут сижу. Только 3 часа ночи. А меня так хило уже так хорошо так напугали. Подожди, где сова? Блин, не перезарядила. Так, еще чуть-чуть и клоун придет. Глянь, все. Фельбера потрюкаю. Светом поиграться можно. Так, еще чуть-чуть. Блин, ты еще на подходе. Так, сова главное, что сидит. Так, все. Все. Идем. Блин. Мне надо на сову. Господи! Я не поняла, что произошло. Я не поняла, что... Ребят, вы поняли, что произошло? Я ничего не поняла. Я вообще хотела посмотреть на сову. А клоун-то откуда взялся-то? Ну, ребят, это была первая часть. Если вам понравится, напишите в комментариях, подписывайтесь на канал и не забывайте ставить лайк. Поэтому всем пока-пока!